Всем привет! Тут у нас Ногоступ по книге ходит. Ладно, не топчи книгу, мы ее читаем. А читаем мы книгу «Башня с воспоминаниями». Остановились на главе 24. Записка для мамы. Ты не падаешь там случайно? Аккуратно. Ну, Оленя. Глава 24. Записка для мамы. Нэнси забрала Виолетту из галантерейной лавки и устремилась вместе с ней в дом с башенкой, по возможности отбиваясь от ее вопросов и одновременно размышляя над произошедшим. «Ты встречалась с мамой? Почему нет? Когда мы ее увидим? Когда она вернется домой? Я скучаю по ней. Жаль, что папы с нами нет. Если к завтрашнему дню ничего не разрешится, обещаю найти способ позвонить папе в офис», — сказала Нэнси, и Виолетта, казалось, немного успокоилась. Подойдя к дому, они увидели, что аптека закрыта и ставни затворены. Дедушка, видимо, все еще думал в своей комнате. Как им выманить его? Нэнси приготовила на обед сосиски и вареную картошку и поставила под его дверью, но они остались нетронуты. Виолетта выбрала в библиотеке книгу о лекарственных травах. Угу. Виолетта выбрала в библиотеке книгу о лекарственных травах и стала читать ему ее через дверь, но дедушка ее, кажется, даже не услышал. Девочки сказали ему, что растения на площадке высохли и требуют его внимания, но так и не смогли вывести аптекаря из оцепенения. Что же с ним делать? Нэнси вынудили играть роль взрослой, и ей это не нравилось, но терять время было нельзя, и если чтобы спасти маму, нужно взять на себя взрослые обязанности, то придется стиснуть зубы и предпринять все необходимое. В конце концов, Нэнси уложила сестру спать, подтолкнула одеяло и поцеловала Виолетту в лоб, так же, как делали по вечерам родители. «Ты очень смелая девочка», — Виолетта потерла глаза и улыбнулась. «Посидишь со мной?» «Конечно», — ответила Нэнси. Она любила сестру, а сейчас еще и тревожилась за нее. Девочка легла рядом с Виолеттой и обняла ее сзади, ощущая, как ее мягкие волосы щекотят лицо. Она с тоской представила, что они вернулись в свою общую комнату в Литсе с розовыми полосатыми обоями, полками с плюшевыми игрушками и настольными играми, и с книжным стеллажом в углу. Как только Виолетта мирно засопела, Нэнси встала и осторожно спустилась в кухню. Из головы не выходили фотография, увиденная в доме мэра, и любопытный взгляд, которым он смотрел на нее из окна. Озноб прошел по ее телу, когда она поняла, что глава города мог узнать в ней девочку из галантерейного магазина. Однако Нэнси отбросила тревожные мысли, села за стол и задумалась, чем утешить маму. Наконец, разгладив листок бумаги, она взяла карандаш и начала писать. «Дорогая мама, я уверена, что ты не совершала преступления. Мы с Ильмом, моим новым другом, хотим доказать твою невиновность, но для этого нам нужно знать всю правду. Мэр обвинил тебя в поджоге, чтобы отомстить за то, произошедшее в прошлом. Какой бы страшной ни была правда, ты должна нам все рассказать. Пожалуйста, попытайся ответить. Надеюсь, кто-нибудь поможет и передаст мне твое письмо, чтобы я с фактами на руках могла обратиться за помощью к папе». Да. Горячо любящая тебя Нэнси. П.С. Мы с Виолеттой здоровы и очень скучаем по тебе. Надеюсь, тюрьма не очень страшная и тебя не кормят требухой. Нэнси знала, попади это письмо в чужие руки, положение мамы, да и ее тоже, только усложнится, но другого выхода не было. Приходилось рисковать. Как договорились, без 10:45 Ильм постучал в заднюю дверь. Нэнси вскочила и открыла ее. Мальчик не произнес ни слова, только жестом позвал следовать за ним. Нэнси надела пальто и заперла дом. Они быстро прошли по тихим улицам, стараясь держаться в тени. Нэнси вдыхала свежий ночной воздух, глядя в небо, где светился хвост кометы. Горожане стояли на крыльцах своих домов и смотрели вверх. На подходе к тюрьме Нэнси стиснула челюсти так, что заболели зубы. Завтра мэр устраивает вечеринку в честь приближения к Земле кометы. Отец Ильма помогает готовиться к ней, и он же свидетель предполагаемого маминого преступления. Девочка чувствовала, что эти события связаны, но как именно? Тут над головой у нее что-то стремительно пронеслось. И Нэнси вздрогнула,
«Это просто не топырь», — сказал Ильм, поднимая голову. «Они летят к займищу охотиться на мошек и мотыльков». «Не топырь?» – прошептала Нэнси. Ильм просиял улыбкой. «У вас в Литии не называют так летучих мышей?» «Нет, но мне такое название нравится, гораздо больше», – ответила Нэнси. Она была рада отвлечься от тяжелых мыслей. Впереди показалась тюремная ограда, уходящая высоко в ночное небо. У Нэнси задергалось веко. «А ну как Элиза окажется передавать записку? А вдруг кто-нибудь заметит их с Ильмом, пока они ждут ответ? Если все сорвется и письмо попадет в чужие руки, скажем, что я это придумал, а ты не хотела принимать в этом участие», – прошептал Ильм, когда подходили к двери. Эти слова согрели Нэнси сердце. Ильм едва знал ее, но был готов взять на себя вину и принять наказание. Она выпрямилась и широко улыбнулась ему. «Вот увидишь, все пройдет благополучно», – тихо произнесла она. «Но все равно спасибо». Он тоже ответил ей улыбкой, сверкая глазами, будто медными пуговицами. Тишину ночи нарушили звуки отпираемого замка и отодвигаемого засова. Дверь чуть приоткрылась, и изнутри высунулась рука, нетерпеливо манящая их войти. Нэнси дрожащими пальцами вынула из кармана записку, чтобы передать ее Элизе, но рука схватила девочку за рукав пальто и дернула ее внутрь. Нэнси едва не вскрикнула. Она вдруг оказалась в темном коридоре, и тяжелая деревянная дверь со стуком захлопнулась за ней. Офигеть. Вот мы и закончили читать очередной